вновь Исаакий в облачении, из литого серебра, стынет в грозном нетерпении конь великого Петра. Ветер душный и суровый с черных труб сметает гарь, ах, своей столицей новой недоволен государь. Сердце бьется ровно, мерно, чтоб не долгие года, ведь под аркой на галерной наши тени навсегда. Сквозь опущенные веки вижу, вижу ты со мной, и в руке твоей навеки неоткрытый веер мой. От того, что стали рядом, мы в блаженный миг чудес, в миг, когда над летним садом месяц розовый воскрес. Мне не надо ожиданий у постылого окна и томительных свиданий. Ах, любовь утолена! Ты свободен, я свободна, завтра лучше, чем вчера. Над Невою темноводной, под улыбкою холодной императора Петра.